Hey, pal. How you doing? Get you through this. No. I should never have hurt you. You said those things. None of that matters, Peter. You're my friend. Сколько бы я не просил, но ты Best же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой